же пропал. Я думал, так, по семейным обстоятельствам. Ну и даже не волновался. Алексей Дмитриевич, я вас ищу. Да, очень хорошо. Так, вот Ларин Никита Андреевич. Ричи. Так. Значит, Ричи. вот Москва, 6-й новоподмосковный Ричи, переулок, проснись. дом 1, квартира 56. Проснись. А телефон? Где кошки? Телефон? Кошки где? Телефона нет. Как нет? Не может быть, что в нем на телефон. Пока ты спишь, все Странно, кошки уже но бегают телефона тут. нет. Может, телеграмму дать?